Привет, дорогие друзья! Ну что, продолжим? На утро у нас есть заказы на чагу. Давайте будем упаковывать, будем работать. А опять мешочки закончились. Нашил свежие мешочки. Сейчас мы их все будем упаковывать. Для начала всю высушенную чагу надо будет высыпать. Она уже вся высохла, можно ее пересыпать. Ну вот, почти что полная. Хорошо. Так, нам надо сейчас 1 килограммчик на СДЭК отправить будет. Так что сейчас его упаковываем, сразу я увезу. А остальные будет отправка завтра. Сегодня почта не работает. Остальное все завтра будем отправлять. Так что сейчас на СДЭК упакуем. И остальные посылки просто тоже все сформируем, чтобы завтра только можно было увезти и все, чтобы были готовы. Ну все, посылочка готова. Поедем на СДЭК, отправим. И потом уже будем следующее на завтра упаковывать. Так, съездили мы с вами на СДЭК. Отправили посылку. Сегодня уже морозно так хорошо встает. Солнечно. Теперь все по порядку. Начинаем с первого заказа. Все, первый заказ у нас на 2 килограмма кусковой чаги. Упаковываем. Вот кусковую стараешься каждый кусочек вот очистить его. Где вот такие вот чистенькие, их не трогаешь. А где вот, допустим, вот попадется, во, видите, тут как мусор такой вот этот. Вот его вот так вот, раз, вот так кусочки подчистил вот. Оно вот это белое, конечно, не пропадает, но все равно верхняя, вот это вот весь мусор, весь верхний, все стирается. Вот чистенький, допустим, кусочек, его сразу же ложим. И вот так каждый кусочек берешь. Вон, видите, сколько белого. Его вот так очищаешь, он белое, конечно, не пропадает, но все равно он почище встает. Вот такой. Итак, 2 мешочка, 1, 2. И вот остатки. Ой, полетело. Все в коробочку, и 1 заказ готов. Итак, пишем номер отправления, и у нас Wildberries. Посылочка пришла. 1 заказ на Wildberries. Будем отправлять. Пока что сейчас этот запишу номер. Wildberries, так Wildberries. Блин, у меня мешочки-то были там нашиты без дополнительного там. Ладно, придется еще сходить нашить. Супер. Мы разделены на ты и я. Вдох на прощание. Пообещай мне. Так, когда могу, отправляю сразу же. Так что пришла посылка, сразу же отправляю. Сегодня на СДЭК была, на СДЭК увез. Завтра почта открывается, везу все на почту. Как товар приходит, стараюсь его максимально быстро увезти, чтобы клиенту скорее уже шел. Что, съездили мы на Wildberries, все это дело отправили, правильно? Отправили. Теперь у нас, нам надо будет следующее сейчас упаковывать. Идем дальше по списку на завтра. Но звонили из банка, я ходил, подключал интернет-эквайринг. Сейчас у меня все удобно. Клиент может хоть через СБП, хоть через номер карты, хоть там свой банк онлайн зайти заплатить. В общем, всеми возможными способами очень удобно будет клиенту платить.
И мне это тоже удобно. Единственное, мне неудобно это бегать надо все время к компьютеру и выставлять новый счет для каждого клиента. Допустим, он там купил какой-то товар за определенную сумму, мне нужно бежать и этот чек выставлять ему ссылку, и он перешел и любым удобным ему способом заплатил. Ну ладно, это все мелочи торговли, это все со временем. Это для меня это, конечно, все ново, но это все равно, я думаю, считаю, что мелочи по сравнению с тем, что это все надо заготавливать, перерабатывать, там работать. В общем, у производителя своих заморочек, знаете, сколько? Гора, и еще выше горы, там еще такая же гора. Ладно, все, дальше упаковываю. Следующий заказ. 3 килограмма молотой чаги. Насыпаем, упаковываем. Кто пишет, а чага у вас с живых деревьев? Так понятно, с живых, потому что с мертвых деревьев чага не полезна для организма. Это первое. Вчера мне пишет мужчина, чагу 3 килограмма. Я, ну ладно, ссылку ему сбрасываю, все, он мне пишет, не буду покупать, слишком черная. Я думаю, понятно. Да говорю, ну ладно, хорошо, нет, не будут покупать. Вечером, уже ближе ко сну, покупаю. Я прочитал, черная, наоборот, полезная для организма. Беру. Я говорю, ну ладно, купил, ему это упаковываю. Кто что сейчас пишет про живые березы. Спрашивают, то 20 килограмм, то как. Блин, не знаю я. Кто-нибудь, да что-нибудь да мне пишет. Каждый день какие-нибудь да приколы. Ладно, все. 3 килограммчика. Еще закрываем. Остается 3 заказа по 1 килограмму чаги. Все, насыпаем каждый заказик. Будет 3 штучки. И будем уже заниматься заполнением сушилки новой чагой. Вот так насыпал сразу 3 мешочка. И сейчас по отдельности каждый упакую и будет готово. Так. И раз. Так, и 2. И 3. Вот так, 3 посылочки. Хопочки. Хопочки. 3 посылочки. Пишем номера. И на сегодня на заказы пока что все. Начнем молоть чагу. Будем все укладывать. И снова включать сушилку. Ну и вот. Начинаем вот с таких кусочков. Это у нас, как всегда, идет первый нижний ряд. Это кусковая. Так, 4 противня я накрутил, все. Пойду я мешочки шить. Агрегат пусть отдыхает, а то и так уже, о, горячущий нет, все, хватит. О, сходили, мешочков добавили, пошили, как раз мясорубка отдохнула. Сейчас будем дальше. Так, вот это я люблю, когда у меня запасено все. Все, продолжаем сейчас снова крутить. Кстати, новый мешочек уже открыл, тот закончил, все. Вот ведь какая нагрелась. Утащил на улицу, тут же минус. О, холодно. Пусть она у меня сейчас быстренько отойдет тут. И дальше буду крутить. Что-то у меня там веники не очень-то идут. Мне что-то это не нравится.
Что нужно сделать? Продвигать. Пойду я пофотографирую, повыкладываю рекламу, пока у меня это все дело отходит от нагрева, маленько остынет. Ну и все, потом уже снова будем дальше все перерабатывать. А пока что реклама. Ну вот, объявления выложены. Все, тут зашел, чик, посмотрел. Тут видосики, такие вот фотографии. Все отлично. Сходил сейчас в баньке, там все пофотографировал, выложил я по южным регионам. Все. Ладно, я иду, заношу мою бандуру и будем продолжать молоть чагу. Надо забивать сушилку, ставить на сушилку. И на сегодня, наверное, все. Время уже 5 часов вечера доходит, 20 минут 5-го. Нужно заканчивать. Скоро надо за Марусей ехать в садик. Ну и делать разные домашние дела. Ой, ёкарный бабай, сколько она килограмм-то весит? Такая бандурина тяжелая. Она из литого металла, что ли, вся? Понять-то не могу. Так, отстыла. Холодненькая. Это хорошо, я раньше никогда не выносил. Слушайте, быстрехонько, кого я там? 15 минут, 20 меня не было, фотографировал, она уже отошла. Ну все, будем робить. О, все, отлично. Так, еще, и еще. О, какая хорошая. О, чаек будет. Даже не чай, ну это чага. Кофе это кофе, чай это чай, а чага это чага. Это отдельный вкус в этом мире, несравнимый ни с чаем, ни с кофе. Чага это чага. У чаги свой вкус. О, вкусно пахнет еще она. Почему-то вот жаль, потом этот запах уходит, конечно. Вот так ее туда толкнем. Ну-ка, получаться? Ну-ка, давай. О, нормально? Знал, и мы там в туалете выступали, Ленар мне дал попробовать. Я Взрыв... взрываю, и получился хлопок, как у настоящей петарды. О, да ты чё? Нет, три. Вот так вот. Еще разочек. Вот так вот. Еще разочек. Вот так вот. Ладно, давай, я буду работать. Пятерки получил? Не уверен? Плохо, что не уверен, надо быть уверенным. Ну ладно, что, за Марусей поедешь с нами? Нет, ну ладно, все, давай тогда. 495-925-04-44. Наше радио. Так, ну вот и все. Все у меня забито. В сушилке сейчас 19 градусов. Закрываем. Тут посылочки на завтра. Включаем. Хопа. Заработало. Все оттуда у меня вытягивает. Снизу у меня нагревает. Оттуда с вентилятором и пошло по колодцам туда-сюда, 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 туда-сюда. И здесь вот оно высасывает. Вот такая вентиляция получается с нагревом. О, новая партия. А то что-то у меня тут как-то пусто стало, да? Вот так вот. Так. Так. Опачки. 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 Ну все, на сегодня все. Едем за Маруськой, отдыхаем. Хватит.
Ну ничего, наморозило-то. Конкретно ездил сейчас, ребят увозил в школу. Минус 16 градусов, пока с непривычки-то прохладно. Но ничего, нормально. Бррр. Итак, свеженькая, высохшая. Я уже из сушилки убрал, сутки прошли. Все, у нас заказы. У нас 4, получается, заказа. Будем формировать. И первый заказ, знаете на сколько? Но 10 килограмм молотой чаги. У меня в Казань раньше все забирали ежемесячно я ему отправлял коробками по 10 килограмм. И вот он 2 раза в месяц у меня стабильно брал ее. А потом куда-то пропал, я ему не писал ничего. Тут он недавно осенью написал: Артем, как дела, там чага есть, не есть? Я говорю, сколько надо? Он говорит, так, говорит, не знаю, 10-20. Я говорю, так есть, говорю, пишите. Как, говорю, напишите, говорю, буду формировать, отправлять. Ну, так и написал. Ну, ладно. Видимо, у него какой-то там свой грибной магазин, он грибы продает. И вот он у меня покупал все чагу. Так, ладно, потом, видимо, что-то не пошло или что. Я, короче, не знаю. Все, 10 килограмм фасуем и будем отправлять. Так. 5. 6. 7. 8. На весы. Так, кило 48. Кило 48. Хопочки. Кило 110. Пойдет. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Еще один ряд. Столько же. Свеженькая-то она, вкусненько пахнет. Слушайте, тут. Почему потом запах пропадает? Не знаю. Ну, как-то так. Кило 115. Тут все по мешочкам, а тут пусто. Все, сейчас это все упаковываем в коробочку. Вот такая новенькая коробочка. Сейчас мы сюда будем все укладывать. Полная набитая чаги получилась коробка. Резюме ложим. И все, будет посылка готова. Так, хопля, хопля. Хопля, хопля. Зажимаем. Хопочки. Сюда. О, плотненько все. Так. Вес имеется. Так. А то она мне заказала 20 килограмм. А как я ей 20 килограмм-то? Тут 10 килограмм. Вон какая посылка большая выходит. А 20 килограмм, конечно, будет мощно. Если в одной посылке я как-то делал, 2 коробки вот такие соединял, 20 килограмм. Несерьезно. Вот лучше только вот по 10, самый удобный вариант, по 10 килограмм отсылать. Так. Следующий заказ. Килограмм молотой берем прям с сушилки, насыпаем и отправляем. Так, килограммчик молотой. Следующий заказ гафы древолазы. Ну вот, такие, с таким изгибом. Мы их уже с вами тестировали. Сейчас уже тут другой изгиб. Так что все окей. Упаковываем и поедем все отвозить на почту. И еще один заказ. Это уже следующий. Чага молотая 1 килограмм. И остается еще один заказик. И все на сегодня. Ну и еще одна посылочка на 1 килограмм молотой чаги.
и 1 килограмм осиновой коры. Все, написал номер. Все, теперь поедем, все отправим. И дальше. Так, новая партия у нас пошла. Надо забить снова сушилочку. И так каждый день. Главное в этом деле не пропускать процесс. Чагу-то, которую сушили, вся ушла. Снова свежая. Такими темпами надо будет вторую сушилку делать и вторую мясорубку покупать. Если так попрет. Хотел сегодня в лес съездить. Облом. Чаги-то ведь нету, как надо все равно молоть. Ничего. Съездим как-нибудь, да? Солнышко в глаз, как хорошо. Итак, новый день. На улице у нас такая прекрасная погода. 15 градусов, опять морозец такой приятный. Но время-то уже ближе к обеду. Я пока домашние дела делал, то все. Опять время пролетело. По планам у меня было, конечно, съездить в лес, но планы меняются. Но планы сменились к лучшему. Сменилось, потому что у меня заказ на 10 килограмм чаги. Еще один, еще на 10. Отлично. Закончились мешочки. Я сейчас нашью. Все, будем упаковывать. И еще один заказ. Но завтра я надеюсь, что я смогу съездить туда в лес, пособирать, посмотреть. Цель-то у меня, я хочу съездить на высоковольтную линию, порезать там кусочки деревьев, осины, и уже в столярке у себя здесь ее тихонько чистить, перебирать. Это что касается осины. Возьмем с собой пилу, попилим. И еще у меня цель, надо мне съездить еще в той стороне, там высоковольтная, и по ней походить, еще пособирать, возможно, чагу. Может быть, нам повезет, где-то там что-то, хоть полмешочка, мешочек, и то уже это вперед. Ну а пока что шьем мешочки. Это что в планах. Я с собой уже туда микрофон не буду брать. Вас возьму, буду снимать просто на камеру. Там, как раньше я все это снимал, потому что, ну, просто-напросто это такой еще минус 15. Это все тащить, это с собой всю аппаратуру. Смысла не вижу. Возьму камеру, возьму кое-какие приспособления. И все, что будет, все покажу. Так, шьем мешочки, упаковываем, едем и отправляем. И будем там, уже будет вечер, уже будем собираться. Все на завтрашний день. Если с утра не будет заказов, мы сразу же рванем. Если будут заказы, то с утра отправим заказы. И после все равно рванем. Нашил мешочки, 10 штучек. Все, давайте их положим вот сюда. От чаги все равно пыль небольшая везде садится, но никуда не деться. Так, берем чагу. Блин, времени у меня не хватает. Я скоро психану, уволюсь с работы. Опять там минус, если я уволюсь с работы, я съезжу на работу, там хоть пообщаюсь с людьми, да что да. Я вот на этой, на частной работе в 3 раза больше получаю, чем я на той основной работе водителем. Но, опять же, разрядиться, съездить, там с людьми поговорить, узнать новости в нашей селе, в нашей деревеньке, тоже приятно съездить. Но сейчас у нас не хватает рабочих, никто не устраивается, и по этой вот причине пока что приходится часто работать. Своему делу приходится как бы больше работать. А там получается так, что по времени ты работаешь больше, а денег-то тебе много-то и не платят. Смысла там нету работать. Если заработать, там смысла нету работать. Если заработать, надо работать на себя. Если хочешь заработать, надо
пахать. Это проверено. Просто так никто нигде никому ничего не дает. Ну ладно, все, я насыпаю 10 килограмм, упаковываю, повезу. И, как бы мне не хотелось в лес, а если бы я по сменам все нормально, я бы в лес бы успевал, у меня бы день на отправке, на посылке, день у меня бы уходил на переработку, и день я бы работал на основной работе. А работаю сейчас 2, получается, я раза на той работе. Так что плохо. Сушилка-то высохла, все уже пусто, надо будет сейчас мне, когда увезу посылку, снова туда все перерабатывать. Чага, она у меня вот тут. Вон они, видите, кусочки? Какие классные. Мы будем их перерабатывать, молоть и снова все туда складывать. Ну все. Меньше слов, больше дела. Опачки. Свежая чага. Накладываем и повезем. Делец, если посеять на поле, заросшем дурной травой, не обработав вновь земли, то вместо пшеницы пожнет терния, так и мы, если будем сеять семя молитвы. Большая коробочка снова. Так. Сейчас мы... Все, поднимаем кверху. Какая большая. Сейчас туда будем укладывать проволочкой. Перетянем, да? Вот так вот. Раз. Хопочки. Хопочки. Зажмем, чтобы ничего не открылось. И сюда. Ух. Сим образом действий по причине духовного младенчества. Полная коробочка. Красота. Вот ведь новый день. И, блин, беда, я уже весь оброс. Даже в баню некогда сходить. Опять заказы, опять их море. В общем, с утра у меня заказов 2 на Wildberries. Потом у меня сейчас заказ 2 килограмма шиповника, 2 килограмма чаги, туда 2 литра меда, там еще шиповник килограмм, там еще есть чага килограмм, древолазы. В общем, блин, опять заказов навалило. Пока что сидеть некогда. Я прямо с сушилки забираю и сразу же, в общем, все уходит. Вообще, это что, видимо, предновогодняя уже суета, что ли? Или что такое-то, я понять-то не могу. Ладно, все, давайте все укладываем и будем отправлять. Чага 2 килограмма. Закрываем проволочкой. Далее шиповничек вот такой вот. 2 килограмма. Закрываем. Ну и 2 литра меда. Сейчас мы их вот так вот коробка в коробку, чтобы они у нас уж наверняка, то их кидают коробки, чтобы они у нас не разлетелись в пупырку сначала, а потом еще в коробку и доезжают отлично. Во! Теперь уже, наверное, точно они доедут. Вот 2 ведерка сюда. И по бокам у нас уже... Так, 2 ведерка меда и по бокам... О, видали, как хорошо. Раз. Так, сейчас маленько от чаги пыль на мешочке надо убрать, вот эту пыль. 2. Во, отлично будет. И 2 мешочка чаги. Раз. И 2. Ох, сейчас мы развернем это все. О! Вот такая посылочка. Все, упаковываем, закрываем, пишем номер. Телефон рекламной службы в Москве +7 495 925 04 44. Наше радио.
Итак, следующий заказ. Чага молотая килограмм, шиповник килограмм. Это у нас поедет СДЭК. Шиповник у меня уже насыпан, я его перебирал, сидел, все. Ароматный он. Вот такой шиповничек. Сила духа и Развитие это мое идет все больше, больше с каждым днем. Заказов все больше, больше. Это вообще трындец. рекламной службы в Это я Москве что, плюс с лесом-то буду заканчивать, что ли? Это как так быть-то? 0444. Блин, что же делать? Посоветуйте. Мне-то хочется в лес. А кто будет посылки-то за меня оформлять? Так как оформлю их я и с какой чистотой и любовью, так не оформит никто. Как я стараюсь для людей, так никто не сделает 100%. Все вот, это же все мелочи, а оно складывается, знаете, потом. Ну не знаю я. Ладно, пока буду так работать, буду с заказами все больше работать. И если уже когда совсем не буду успевать с посылками, тогда мне, наверное, надо будет кого-то искать. Но пока что я все сам. Во-первых, придется, наверное, уволиться с основной работы. Но она не основная, уже второстепенная. Придется с нее уволиться. Я не то, что не хочу, просто мне придется. Развитие идет все больше, продаж больше. Вот такой мешочек с килограммом чаги. Опля, все. Резюме осталось мне положить. И запечатываем. Так. Вот такая следующая посылочка. Круто. Древолазы, хочу лишь напомнить, что у нас изменился угол сюда, и вот здесь угол, и вот здесь маленько. Сюда он выгибается. Это новая модификация, на них лазать, ну не знаю, мне без разницы, но клиенты пишут, что стало намного удобнее и лучше стыкается шип. Так что вот они, такой у них сейчас стал изгиб. Все, с ними все понятно. Тестов было море, видео море. Кому надо, спрашивайте, ссылку отправлю, все посмотрите. Простота, крепость прежде всего. Я в них сколько лазу, им ничего не делается, а они свою функцию выполняют. Упаковываем. Скотч летит километрами. Успевай, отматывай. 4 пачки покупаю. Вжух, нету. 4 пачки покупаю. Вжух, нету. Остается 2 заказа на чагу молотую по 1 килограмму. Это 2 упаковочки. И еще 2 заказа на Wildberries. $700, обращайтесь. С Нового года будет подорожание 100%. Не 100% на подорожание, а просто будет небольшой процент подорожания. Потому что уже минималка вообще уже вот-вот, только-только дышишь. Что делать? И мне теперь не правда.
Опачки. Оп. Поехали. Поехали. Итак, новый день. Тут у нас осиновая кора, тут у нас чага-чага, там древолазы. На утро пока что все вот такие посылки. Особо не снимаю. Вчера с мотоблоком там проколупался. Ну, потом все покажу. Там то машину надо, там с машиной какие проблемы решать. В общем, все. Вот на утро такие посылочки. Ну что, Маруся, вот так хорошо будет, да? Хорошо будет. Что ты там камеру увидела? Скажи всем привет. Всем, да громче скажи всем привет. Всем привет! Всем привет. Все у нас порядок. Мы с Марусей тем занимаемся. Правильно, готовимся к новым. Елку. Елку будем наряжать, да? Ну, большую, красивую. Марусь, скажи-ка мне, моя милая, а ты Деда Мороза ждешь? Дядя. А что ты хочешь от Деда Мороза, чтоб конфетки много? Ты что ли любишь сладкое? Ой, все любят, ребятки, сладкое. А мандаринки любишь? Да много. Много любишь мандаринов? Ну ладно, будем ждать Новый год, да? Деда Мороз принесет подарки. И будем мы с тобой есть сладости, да? А чтобы их есть, нужно задание Деда Мороза все исполнить, да? Ты исполняешь задание-то? Да. Зайчики приносят тебе в камин задание? Да. Ну ладно, хорошо. Да, моя принцесска. Соскучилась? И я. Да-да, папа тут чагу делал, поработал. О, Мария, еще. Еще, вон, видала? Во. Вот. Давай, вот. Давай. Хопля. Вот так перемотаем. А так-то мы с тобой ее уже сделали всю, да? Она у нас с тобой уже сверкает. Осталось только ее закрутить и на елку. О, еще. Еще, вот, давай дальше заматываем. О, еще. Вот тут тоже перематываем, давай. Ремонт у нас с тобой. Нужно же, чтобы у нас все горело, все огоньки, да? Вот так порядок. От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе еще не раз вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река. Ну, а дружба начинается с улыбки. Молодцы, мы с тобой песенку хорошо спели, да? Облака, белогривые лошадки. Облака. Че не подпеваешь, что подпевай? Что вы мчитесь без оглядки? Ну, дурить-то мы любим-то как. Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас. Облака. Почти что все, Мария. Пойдем, сейчас мы с тобой наряжать. Да, принцесска моя. Да это что такое? Да ой, да папу-то любим как. О, это микрофон. Взяли топор, котелочек. Пойдем
Маруся, пойдем. Ты куда пошла? На костер? Пошли давай на костер. Ну что, Мария, разжигать будем костер? Тепло сейчас будет, да? Тепло будет, да? Ты не знаешь, что там Иван делает? Робит он там, да? Иван-то, конечно, работник еще то. Ау. Так. Разжигаем, да, Мария, потихонечку. Надо по чуть-чуть накладывать веточки, чтобы не заложить огонечек. Папа, сейчас костер разожгешь, можешь мне помочь? Обязательно. Да. Береги. Вот дровишки маленькие. Папа. Чай пить будем. Ой, тихонько. Ау. То, что ты мне копье сделал, я тебе даю дровишек. Ну вот мелкие-то уж такие не надо. Сейчас разожглось, так надо побольше. Во, видал, какие папа тут делает? А вы знали, что в мою базу можно зайти не только отсюда, но и Вот, отсюда? вот. Сейчас будем чай наливать, да? Иван, чай будем кипятить? Иди сюда. Так, открываем чайничек. Опа. Поближе прямо. Во. О, сейчас. Что, нам хватит половинки? Вот столечко. Так. Маруся. Стой ровно на ногах. Давай закрываем. Чайничек сейчас будем весить. Рогатинка, правда, тут косая, но я думаю, кипятить нам будет достаточно. Так. Только там на палку держать. Давай, Мария, вот у меня есть все. Айда, Маруся, давай вот сюда положим. Все, хлеб будем есть. Жареный ты любишь? Тебе, наверное, корочку не надо. Давай вот эту достанем. Во. Стой, надо ведь на костре. Будешь жареный хлеб-то? Как не надо? Он вкуснее. И теплый, смотри какой. Согреем хотя бы, ладно? Давай. Давай согреем Мы хотя бы. сюда на костре-то жарим. Ну отдай, дай ей хлеб-то этот, Я хотел, отдай. чтобы тепленький, Мария. Да ладно, отдай ты ей какой она хочет. А потом следующий сделаешь тепленький мне, она заберет. О, видишь, какой теплый. Давай, снимай, Ваня. Вот так. На, держи. Видишь, он какой тепленький. Вкусно. Давай, ешь. У меня девочку-то вообще не кормят, вы чё? Хоть в лесу наестся. Девочка, ты меня хоть в лесу наешься. Да, сейчас еще чай скипятим. И с тобой поедим. Давай. Еще надо зажарить. Да. Еще, да, будет он похрустящий, такой вкусный. Да. А у меня еще есть сало, будешь? Да. Будет. Сало сейчас. Сейчас мы с тобой еще сало нарежем. Сало будешь? Обязательно. Два вида. Так, Для всей Мария, семьи. И которые пусть ест папа. давай. Сейчас мы с тобой нарежем. Вот, Прослоечку, смотрите. да? Я там положим. топором на того. Ну я. Так, Иван, чай.
Опа. Кипяточек. Ай-ай. Давай, Мария. Сейчас мы с тобой вот так вот маленечко заварки бросим. О. Так, закроем крышечку. Опа. И еще маленько Класс! повесим, пусть он маленько поэтому Мария покипятится. Он сейчас быстро. И все, будет готово. Давай отходи, а то дым сейчас опять в глазки. Вот тут стой. О, все, порядок. Вань, вкусно. Обалденно. Так сало-то надо тоже его, когда... Ай-ай. О, видишь, какой горячий. О, да. Сюда, смотри, как тает сразу же снежок. И в эту кружечку, да? Пахнет вкусно, да? Иван чаем запахло. Так, давай ровненько поставим, чтобы у нас с тобой ничего не улетело, да? Вот так. О, чаек. Сейчас мы с тобой, сейчас еще ничего не будет. Мы сейчас ровненько все тут сделаем. Все у нас тут будет сейчас на мази. Да, сейчас еще сахарку добавим. Мед, конечно, нельзя, но сахар. Чай-то он сейчас махом такой хлеб хрустящий, мрыш. Да то ты, куда ты? Начальник. Он горячий еще. Горячий. Обожгешься. Мария. Пахнет, пахнет вкусно. Что, думаю, нам там? Будем чай пить. Я буду. Я буду, да. Хрустит. Ручкой-то держи. Тебе варежки дели. Ну-ка давай попробуем. О, как вкусно будешь. Давай хлеб доставай. Вот какой сухарик. Вкусный хлеб жареный, да. Не горячий? Не горячий? Вкусный? Да. Ну ладно. Ну горячеватенький маленько. Сейчас подождем маленько еще. Вот так вот. Смотри. Раз. Проткнули. Видишь, прослоечка. И вот сюда вот сейчас мы ее. Вот туда надо, вот где жар. Во, вот там самое то. Ну, можешь выключить, сейчас надо будет подождать все равно. Потом Не включишь. замерзли ручки? Во-во-во-во-во, сало. О, какой деликатес. Смотри, я сам бы ел, да тебе надо. Ой. Это оно еще вкуснее будет, если честно сказать. Давай. Опа. О, какая вкуснотища. Пробует еще. Все, кусай. На. Еще? Сейчас еще сделаем, давай. О! Знали бы вы, друзья, какой это деликатес. Сало на огне. О! Вкуснотища. О, зажариваться. Сейчас еще чуть-чуть. Его много не надо. О, класс. Все, наверное. Конечно, все достаточно. Ух, вкуснотища. Сюда вот сейчас положим. Ну-ка, Ваня, вот так вот камеру держи, я буду тебе готовить. Вот сюда вот. Так. Вот так вот раз. Вот так вот. Ох, горячие. 2. 3. Все, Вань, давай, кушай. Сейчас я следующей маме сделаю бутерброд. Обалденно. Понравилось? Все, ешь давай. У него вот тут чаек.
Вот он, чаек пьет, бутерброд ест у деревца вот у такого. О, красота. Так, добавили еще водички в чайник туда. А то у нас что-то мы, наварил все, он там крепкий стал. Сейчас я еще дровишек подкину. Все, весь чай выпили махом. Еще захотелось, сейчас еще сделаем. Папа, делай поскорее. На природе-то хорошо пьется, да, Ваня? Так, Обалденно. так. Дровишек подложим. Вот так хорошо. Вот тут еще вот это полежка. Маруся, пойдешь к Ване? Все, пусть кипятится. Ко мне в домик. В домик пойдешь? В логово ходит потому. Вкусно? Не снимай меня. Папа, Эльфая! И ты туда же. Все, пошла энергия, наелись. Еще есть, что ли, хочешь? Энергия. Поперла энергия, все. Мария, устрой танцы. Танцы. Мы устроим танцы. Масяу, Масечка, тебе что ли холодно? Мася. Ну, да ты тоже с нами подплыл. Ой, зверек замерз. Ваня, поноси лучше Масю, она замерзла. Все, она домой стартанула. Зверек. О, все наелись. Моя очередь. Тут у меня чаек вскипел. Тут у меня хлеб, сало. Сейчас все зажарю. Налью себе чайку. И спокойно поем, попью. Вкусно. Ой, хорошо. Ты что, есть пришла? Мария, холодный, сейчас я тебе налью. Стой, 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 я тебе сейчас теплый налью. Чай пьешь? Думаю, Русечка у меня чай пьет. Так, пью. Так пьешь? Ты любишь чай? Так, пью. Тебе понравилось? Ау. Мария, ты это лопнешь? Так она, ладно, чтоб не это. Все выпила, еще? Напилась. Ну, наконец-то все, вроде напилась. Ну, все, порядок. Да ничего страшного, съела это от Иван-чая, это заварка, так ничего не будет. Она вкусная, да? Или невкусно? Ой, Мария. Костерчик-то Марии неохота оставлять. Все, ты пошла. Вся в варенье, варенье наелась. Куда пошли? Домой? Баню топить? Пойдем баню топить. Вот, нам туда, в гору. Ваня там гоняет. Ну все, пойдем давай, догоняй Ванюшку. О, Иван нашел себе горку, где кататься будет. О, костерок. Там даже чайничек закипел. Ой, хорошо. Ну и, наверное, на этом будем заканчивать. Там еще чаек остался. Ладно, в следующий раз. Так проходит наш деревенский отдых. Впереди у нас еще баня. Не сидим в деревне, работаем, живем, развиваемся. Ну и традиционно под костерок я вам всем хочу пожелать наикрепчайшего здоровья. Любите друг друга, прощайте друг другу, будьте всегда добры. Живем в деревне, зарабатываем, не сидим. Пока!